Во время отжима может возникнуть стук двери стиральной машины. Это не является дефектом. С вашей машиной все в порядке. Стук двери возникает из-за слишком большого или слишком маленького количества белья. При каждом вращении барабана оно давит на стекло и приводит дверь в движение. Уровень вибрации двери вашей стиральной машины схож с моделями, имеющими маленькую дверь. Амплитуда движений на моделях с большой дверью выглядит более явно. В вашей стиральной машине нет какого-либо дефекта или повреждения двери. При небольшой загрузке положите в стиральную машину полотенце. Это предотвратит дисбаланс и снизит стук двери.